Так, чи планують росіяни наступати на Запорізькому направленні? Ну, mm -hmm. no. Сейчас, секундочку, адоб. Карта влюбленных выпал. Это всегда пути и дороги у меня. То есть, в принципе, Пентакли. Смотри, на данный период времени я не вижу прям наступления, но четверка Пентакли, она говорит о том, что... Карта помощи вообще, да? То есть она говорит о том, что они все-таки скапливают какую-то технику, скапливают людей, потому что здесь кубков, то есть народ, да, то есть там скапливается подкрепление какое-то идет и так далее. Пятерка жезлов могут быть какие-то минимальные, это не совсем про поход полноценный, это какие-то минимальные рывки, давай так скажем, рывки, да, какие-то, может только быть в новостях, чтобы они пошли там, выходили, все, такое быстренькое. Вот. Пока такое. Які загрози безпосередньо для міста Запоріжжя? Покажіть, будь ласка, по Запоріжжю для міста, які загрози? По обстрілах тебе цікавить? А, дивись, давай подивимось і обстріли, і теж плани щодо наступу навіть не плани, а чи дійде до наступу безпосередньо на місто? Все одно я вважаю, що буде наступ на запорізькому направленні, як не крути, пам'ятаєш, як казала на Херсонському, на Запоріжжі, воно буде все одно. Просто тут воно зараз по картах показує. Поки що так. Заварушки небольші по п'ятерки жезла, але все одно воно буде. Та на ліпознам буде все одно. Да, ми можемо просто подивитися, область. чи війська Росії будуть знаходитися у місті Запоріжжя. Добре, давай, якщо будуть війська Росії, то ми повинні окупувати Запорожську область і Херсонську. Я завжди говорила про те, що Донбас типу, з Кримом, подождіть, а от Запорожську і Херсонську ми повинні деокупувати 100%. Тому давай подивимося, дійдуть ли війська французов этих, да, как они говорят, что мы с Франции приехали. Да, это такой, такой позор, чтобы у меня, блин, реально, чтобы я приехала и сказала, что я не с Украины, а с какой-то там, блин, Чунгачанги, потому что, блин, моя страна напала на другую, блин. Прикинь, какой стыд вообще. Какой стыд. Они себе там закрылись свои кацапи и сидят. Прикинь, какой стыд и позор будет на сегодняшний день быть русским. Слава Богу, что нікого не побило здесь. що меня не депортировали? Да, я, я оце теж думаю, скільки порч ти там навела за, за час перебувания. Честно, слава Богу, что просто я. У меня просто реально у меня крышу немножко сорвала, я уже начала маты, гнуть, и так далее. Мама каже, не позорся, потому что ну, там все-таки с Украины, і надо показывать, что не идти. У меня уже это поняла. Тут все, немножко. Это же нормально. Ну, потому что я думала, что у меня будет другая реакция на них, а у меня реально пена сорта идет. Вот нет у меня нормальной реакции на них, я не могу. Хотя по-русски я разговариваю, видишь, типа, то есть, ну да, то есть ты же видишь, что я позволяю себе, как бы, да, потому что мне так удобнее и комфортнее, но потому что, блин, я не считаю, что язык, вот, этот, вот, этот вот вопрос языка, он как-то влияет блин, на окончание войны. Ну, поймите, у нас в Харькове все люди на русском разговаривают, блин. И в Запорожье в том же, блин, и в Днепре, он не влияет никак, но при этом я их не воспринимаю абсолютно никак. Хотя у меня есть родственники там и так далее, но я, ты же понимаешь, я, я, не воспринимаю вообще их. Я их ненавижу. Я могу реально на сегодняшний день сказать, что я их ненавижу. Серьезно, у меня реально тупо чувство ненависти. То есть для того, чтобы вызвать чувство ненависти вообще в человеке, то нужно что-то такое прямо сделать. То есть нельзя просто так, типа, завести себе врага и кого-то ненавидеть. Это очень тоже большая эмоция, такая же, как любовь. Ну, то есть, прикинь, что нужно было натворить, да, для того, чтобы вот... вот и тише, что большинство украинцев как раз так и действительно Це відчувають правда. саме це до росіяни, це заслужено абсолютно. Вони зробили все для того, щоб відчуття ненависті було абсолютно в кожного українця. До так зараз, вибачте, ми трішки теми зійшли. Давай подивимось, чи дійде а, Росія до Запоріжжя, все ж таки. Так ну, я не вірю сейчас того, що вони прям дойдуть, але дійсно, да, вони дійсно планують. Они, похоже, планируют. Тут десятка мечей, девятка мечей падает. То есть они реально планируют кошмарить. Правда, планируют кошмарить. И у меня все-таки, смотри, э, говорю, я веду к тому, что здесь тут скобка. вот, смотри, карта специально купила в Испании, новую колоду. Вообще пошла в магазин, блин, на Майорке, думала, что здесь, тут, короче, вот есть такой, есть такой художник Патрика Валенса офигенный, он практик, он прям вообще. Я думаю, может здесь есть колоды, нет этих колод, они только блин в Барселоне продаются. и он как бы, вот. ну купила другую колоду, не знаю, что-то буду разбираться сегодня. Сам факт вот же, здесь видишь, тут, тут скупка, он прорисовка моря сразу. Мы спросили про поход, да, то есть в любом случае они каким-то образом будут идти с моря или возле моря. Это запорожское направление, вот видишь? А що там можемо присказати, що там приказувала? Що то що ударять по дорозі пожелізне? Що там сьогодні вже случилось? Так, так, дороги? сьогодні на Росії відбулося. А, надо? Слава е... Богу. Так. А що так. там? Я зразу я одразу прочитала, зійшов з рейок, да. е... потяг. Так е... одразу прочитала. Ще думаю, так, треба бігом Маші теж про це повідомити. Бачиш, добре, що ти нагадала. Дійсно, те, що ти повідомляла, що на Росії має статися таке. З Франції їхав, нібой так? да. Мы с Франции, говорит. Блин. Боже, так, какой так. стыд и позор. Людям, блин, реально, в реально по возрасту лет сорок с чем-то. Но это такой стыд и позор, блин. Честно. Странно, что они не убегали от нас. в коридоре увидели. Они такие довольные сначала были. Блин, типа свои, короче. Потом такие, мы с Украины. Они такие... Знаешь, разумеется, поменялось улыбка, и все. И все. Вот так вот тоже бывает, ребята. Слава богам, что я иду домой, чтобы больше тирожи не увижу, честно. Я так хочу домой, блин. Хотим в Варшаву доехать, потому что в Варшаве нет их. Я не вижу эти рожи в Варшаве. Сейчас. Так, хорошо, мы поняли, что смотрят. Ну, поход будет все равно здесь. Они будут наступать все равно. покажите, пожалуйста, по обстрелам они 100% обстрелы будут в августе. Вот 100% по Запорожью. Покажите, куда они месяц, куда они будут стрелять еще в Запорожье. какое-то общественное место, во-первых, тройка кубков сейчас. Общественное место, подожди, что это такое? Слушай, какой-то... Э, мне показывают очень что-то схожее. Очень схоже, опять-таки, на центральной где-то улице, потому что общественное место показывает, показывает, что там влюбленные прогуливаются, всякое такое. Какой-то кинотеатр здесь по звезде, который закрыт, и четверка мечей. То есть то ли его закрыли, то ли он не работает, то ли там какой-то ремонт происходит, или что-то такое. Но это все связано как-то вот с центром Запорожья. Все равно они почему-то тут сонометят и все.